Видите, чуть-чуть поговорили, однако все уже отыграли. Хорошо так. Сейчас навскидку так вижу, человек 7 или 8 имеет одну победу. Так, ну давайте коня на F3 попробуем для начала. Откуда оппонент? Индонезия. Индонезиец. После этого, конечно, вот так делается. Кто смотрел мои многие видео, знают. А вот сейчас мы вот так сделаем. Этого коня вывели. Так. На слона, конечно, напасть. Он нам там не нужен абсолютно. Открыть центр. Ну, как раз центр закрыт получится, да? Туда коня. Смотри, как сука все видит. Ладно, пусть видит. Ой-ой-ой-ой. Закрыться. Немедленно закрыться. Ушел назад. Пробили сразу, мгновенно. Угу. 2-0. Так. А просто уведем слона. Подтвердя поставим. Так. А теперь вот такой вот изящный ходик. Выход ладьи. Ух ты, как это он нашел, как защититься. Нашел, как защититься, но забыл, что там берет слон. Слона ж я недаром под ферзя отводил. Недаром. Теперь уже как бы нечего. Шах. Чтобы не вздумал рокироваться. Ну вот. Будет тебя легче достать. А достанем мы тебя очень скоро, парень. Так. Отъели пока. Здесь кусок. Конечно же он напал. Мы, конечно, взяли с шахом. Ну теперь кто разбирается в шахматах, посмеется, конечно. Он подумал, что мы ферзя зевнули. Но нет. Я ж почему и сказал, кто разбирается в шахматах, посмеется. Единственное место, куда можно было отходить, занято его же собственной ладьей. Две игры еще идет. У нас 2 из 2. Результат прекрасный. Одну золотую медаль в Елене мы уже сегодня сделали. Будем вторую. Не знаю, по-моему, золотая, серебряная, бронзовая, какая выйти. Я же не могу в 100% случаях выигрывать-то. Иногда и проигрывать приходится. Проанализировал, кстати, в пуле свою игру. Все нормально. Надо было слона забирать, коня оставлять. С конем он бы там ничего не сделал. Я ему слона в эндшпиле оставил. А слона надо было оставлять себе. Ну, тогда бы я его мог перекатать. Ну, в общем, ладно. Че после драки махать кулаками? Хотя, в принципе, шахматы это такая игра, что все время после драки надо махать кулаками. Сыграл, надо смотреть, как сыграл, что играл, что делал соперник. Что бы произошло, если бы соперник не ошибся. Что бы было, если бы не ошибался ты. Что бы было, если бы ты нашел лучший ход. Что тебе помешало его найти. Так вот все время анализировать, думать, и только так повышается мастерство.
Если будешь просто играть, не будешь разбирать партии, не будешь пытаться что-то новое внедрить. Ну, вообще просто, если не полюбишь шахматы, ничего тебе не будет светить. В плане повышения мастерства. Ну что, господа, как я сегодня устал, особенно с этими, когда в 5-минутном и в 3-минутном опене. Да и, честно говоря, в пуле. Там же и мастера, и кандидаты, и перворазрядники, они как навалились толпой, блин. Вы помните эти дикие партии, которые случались? Угу. Давай. Еще один американец. Ну, это 2 победы. Этот не станет как тот молчать и не ходить. А, он так уже пошел. Давай так. Каракан. Любимая защита ботвинника, кстати. Насколько я читал. Вот этот я ход не одобряю. Почему-то он мне никогда не нравился. И нападаю на слона. Теряй темп, уводи слона оттуда. Вот. Ты как бы темп потерял и пешку потерял. А я все приобрел. Ну зачем ты его выпустил туда? Ошибочный ход. Угу. Вроде как защищать его решил. Пожалуйста. Сколько душе угодно. Ну, это типа развития. Вот такая вот вилочка. Он для того и создан, чтобы красиво вилку сделать. Еще один темп потерял. Парень. Ну, нельзя же. И рейтинг-то 1199, 1200. Ё-моё. И 2 выиграл. Как ты их умудрился выиграть? И главное, кого? На. Мат в 9 ходов. Ну вы видели, что играл он, если это можно назвать игра. Меня, наверное, когда только научили, какая фигура ходит, я играл примерно так же. Потом-то появились элементарные понятия, как можно играть, а как нельзя. Откуда у него 2 победы? Кого он победил? Так. 2 игры остается, и потом еще 3 раунда. То есть потом еще 3 игры. Нормалек, нормалек. Пока что ждем. 2 игры еще играются. Я не хочу нажимать на их просмотр, потому что откроется большое окно, и мне будет видно, а вам съедет все, и будет только кусочек доски виден. А поэтому лучше подожду минутку. Да начнем новую партию. Белые дадут фигуры или черные? Если дадут, что начать играть? Зачем заранее думать, да? Пусть дадут, взглянем, что за соперник. Белыми английское начало, что ли, будет продолжить. Понравилось оно мне. Ну там, в принципе, если правильно защищаться, там очень сложно выиграть при английском начале.
если черные дадут? Черных фигур. Старую индийку попробовать скатать. В старой индийке на 9 ходу мат, конечно, тяжело поставить. Поглядим, ладно. Двое еще играют. Что поразительно, всего двое. Пусть играются. Сколько душе угодно. Угу. Один из них 2 из 3. То есть, если он сейчас выигрывает, он становится 3 из 3, как я. Поднимается со мной на одну вершину пьедестала предварительного, после половины турнира, так скажем. Ну, поднимается и поднимается, господи. Проблема. Да, игру они, конечно, затянули. Хорошо, хоть она без добавочного времени, а то бы они до утра ее играли. Как интересно бы открыть, посмотреть, что у них там такое-то. Братцы, чего там такое? Что-то дают. Ну, давайте английское начало попробуем, как обещали. Обещал английское начало. А я с черными говорил, старую индийку. Ну, на такой ответ. Вот так. На такой ответ. Вот так. А вот на такой ответ вот так. В принципе, последовательность не имеет значения. Она примерно одинаковая, если вы помните. Как он быстро меня подламывать решил. Ты посмотри на него. Да, вот тебе английское начало. С ним надо было королевский гамбит сыграть, я думаю. Ему бы не повредило. Смотрите, как пешки любят. Просто сам не свой пешечек. Ага. Как всегда, чернопольника в сторону ферзя. На всякий случай, может это пригодится. Ну, я конем напал, типа, нет, это не любитель, чтобы в таких ситуациях забирать коня. Ну, вот такой шаг есть. Ага. А теперь есть вот такая вилка. Очень неприятно, на короля 2 его слона смотрят. Очень неприятно. Ну, собственно, это и весь, как бы это, все затруднения, которые есть. Больше особо затруднений я не вижу. Пока что защитили. Угу. Даже парень, ты это, думай, что ты делаешь. Думай, что ты делаешь.
Или ты решила, раз у меня меньше времени, так мне все можно жертвовать? Вот это зачем? Объясни мне. Сдавайся, дурачина просто, Филя. Что ты делаешь? Вот что ты делаешь? Ладью отдал. А я его даже брать не буду, я вот так сделаю. Ага. Ну, получил по соплям. Вот и толку, что ты торопился. Куда? Зачем? Ай. Одна игра идет. 4 из 4 только у нас. Одна игра идет, еще 2 раунда будет. И этот тоже у каких-то двоих выиграл. Не, ну этот ладно, этот хоть маленько сопротивлялся, потом начал фигней страдать. Но некоторые меня поражают, конечно, очень сильно здесь. Опять все закончили играть, а двое играют, и играют при этом так медленно, что не знаю. По королю и по пешке осталось, что ли? Кто быстрее доведет. Даже смотреть не хочу. Сейчас 2 игры сыграю для Ленки. Пойду, не знаю, или отдыхать, или чайку выпью. Отыграть за нее какой-нибудь 3-й турнир. Это будет уже 7-й мой турнир за сегодня. Ё-моё, ребята. 2 я не записал, 5 я записал. Да, вот это 5-й, который я записываю сегодня. Не говоря про просто игры. Говорите, какой-нибудь гроссмейстер, мастер, он проводит столько времени в интернете за шахматами, сколько провожу я. Так. Е2, Е4. Открытый дебют. А вот он анонизмом занялся. Если это не новая индийка, то это она нет. Это не новая индийка, но это все ломается прекрасно. Угу. И так центральная пешка забирается. Долго думал. И так забирается центральная пешка. Так. Забрать этого коня нахрен. А то он сейчас защитил слона, видишь ли. Коня выпустил. Не надо защищать слона. У меня конь стоит незащищенный. Стоит. А он еще конем пункт c7 прикрывал. Знаете, если конь скакнет на c7, что будет? А теперь он думает, наверное, чем закрыть. Ну, королем подходи теперь. Или ты рокировки не хочешь лишаться? Ну, лиши меня путем жертвы слона. Ну, я предупреждал тебя. Не захотел ты этот пункт защищать. Решил в рокировку туда сыграть. Ой, конечно же, ничего не получится. Если он ладью уведет, мы слоном возьмем. Это не страшно.
Сейчас вот такой шах ему. Ну, видишь, мои 3 фигуры напали на твоего короля. А сейчас еще 4-я выползет, тоже с нападением. Поэтому предпринимай меры, пока не поздно. Ну, ты предпринял меры. Я ж тебя предупреждал, сейчас вылезет 4-я фигура. Ты меня не послушал, парень. Это мат или это что? Не могу понять. А куда ему уходить-то? Ставить слона я беру ладьей. Ставит коня я беру ладьей. Ставит того слона. А, ставит того слона. Так я ж беру его. Все, короче. Ну, что это он делает? А? Что это он делает-то? Слоны у меня красавцы. Оба. Держи такой шах. Может, здесь где-то мат уже был, да, я что-то... Или просто дурью мою, да? Загнал человека в дебри. Так, ну ладью, как я и обещал, заберем чернопольником. Чтоб он зря не стоял. Коня вот так, не знаю зачем. Так, этого сюда. А вот он как раз специально. Я не знал, зачем коня. Он свистел короля. Ай-яй-яй. На. Еще не мат, что ли? Да ё-моё. Давай, королем уходи, и там уже мат будет. Нет. Предпочел по времени проиграть. Ну, бывает, парень. Что ж, проиграл по времени. С кем не бывает. Ну, красиво, да. Опомниться не дали со всех сторон. На. А вначале, так как он круто все делал. Попробовать вспомнить, что ли, как у нас вначале развивался. Видно все, да? Что делал? Ух, что делал. Прям все ломал. Хорошо, когда на ускоренном смотришь, красивые такие партии получаются. Все. Последний раунд нам не понадобился, потому